У меня муж, например, всего лишь класс четырех человек закрыл собой. И он награжден орденом замужества, мужество, да, пожизненно, вот приказ раскрытия, он несет пожизненно, пожизненно, извините, на вечном списке 25-й бригады. И так можно о каждом ребят, которые вот 10 человек говорит. Но вот здесь ничего мы не нашли по поводу ни улицы наших ребят не, не обобщенно, я не говорю уже о каждом, да, то есть выбрать, что тут пару человек предложили, но у нас их, я не говорю, что все, которые нас, да, вот, которые проживали на территории города, допустим, более 10 лет, там, или как-то 10 лет, почти, вообще здесь никого нет, ни кажется, Ченкова, там, Зеленский, да, нет, нет. ну, возьмем, что вот даже общие улицы как, нигде нету, хотя мы говорили, как ну, улица Красноармейская, да, в вот, честь хотя бы обобщенная какая-то. Я не говорю уже о том, можно было выделить. Я же говорил, что... что? что? Зашло можно можете без, можете без конца. Да. То есть не то, что а, вот, Обсуждаются ребята, да? Предложения. Да. И грамматические это предложения и громадских предложения и... Нет, да. вы и еду, микрорайонов, скажем да? так. Есть лезь, может, а, может. Born, есть а Есть есть и ка... Я знаю, завтра был звонок Литвиненко, Андрей, который из вас тоже, ребят, который был сам инструктором, и вот <соцентренно>, за своей жизнью он тащил хлопцы для того, чтобы спасти, для того, чтобы попасть, наверное, тоже в этот список, наверное, в Ростове. По улице... Если, риб, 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 там,

сейчас какой-то, честно говоря, город, опять же, пошли те рамки, которые вот... Которые... Ну что О! угодно, даже герои Чернобыля, но ну, герои, которые вот Смотри, сегодня... вот по улице... ...ценой своей жизни, которые, да. да, это ж, они не, даже не на территории другой страны, а когда нашу территорию, или улица Пальмы именно вот просто герой да, Украины. я считаю, что герой Украины это вообще. Вы да, говорите 40 с чем-то улиц, проект. но ребята, если посчитать, вот, выключить Шевчук, да, который я, попал на этот стенд, он не является жителем города Новомосковска, и все там еще там посмотрите, 10, 10, 10, 10, около 10 человек, я думаю, можно. Мы исключим этих ребят, которые попали здесь благодаря, что жены приписались там сюда, чтобы жилье получили. Что именно вот здесь что проживали, вот, на территории этого города, понимаете? Кто-то родился, кто-то здесь жил, кто-то здесь служил, потому что как бы вот тоже. Но здесь о каждом герое, я вам скажу, что здесь можно рассказывать, я могу тоже подняться, и о каждом, как погибали эти ребята. Вот заслуги у каждого есть определенные, это же не просто они где-то, ну, как бы военные. Тем более сейчас все понимают, почему они погибли, потому что здесь, я повторяла, еще раз повторюсь, чтобы здесь было мир и спокойствие. Они не то, чтобы засунули детей, а то, чтобы на территории города Новосковска, чтобы мы сидели и решали, как и что. У нас же мы подвал сидим, как в Донецке, Луганске, и в ну, таких каких-то нехороших. Что вы Предлагаю, вот определенные улицы тоже есть, назвать в честь хлопцев. Ну да, вот, вот это Нет, не прикидь, не так конкретный весь, вот это вот это вот Литвиненко, Симоненко, сирп -сирп трепара, Симоненко, Зеринцева. Вопрос он не проживал. Симоненко, Шевчук, вот это да. Если убрать Мельник. Да, а а это ребенок здесь родился и... у да, здесь... предложение, какую улицу? Здесь. Какую улицу Если у вас справка, допустим,